Сзади мама. Раз, два, три. Я не успела. Раз, два. Папа. Давай, девчонки, все становитесь. И папа вставай. Давай, давай. Пустые сосиски. Очень. А? Маленьким мальчикам сосиски. Да. Ну ты, дружище, тут все меры при пожарной безопасности, да? Молодцы, да. Кто выше прыгнет, давай. Сейчас,
А ты такие вкусные. Лена, оставь чуть-чуть. Посмотрите, какой у нас замечательный чай. У нас фонари нету, да? У тебя нормальная зарядка? Где-то? Я хотела на фото видео записать на видео. Яйцо, нет уже яйцо. Играют, тебе сидят. Она живет дядя Рашида. Так, папа, Спасение. держит Рашид, Рашид держит Марат. Легко. Ты не удержишь его, Игорь. Достал! Спасение мячика! Ура!